то, что мне пришлось пережить в детстве. Я никогда никому не советую. И не хочу желать такого счастья, в кавычках, которое мне пришлось пережить. В 1941 году я беспечный мальчишка, 14 лет. Как и все вы, бегал, хулиган, учился. И вдруг по радио объявляет, Сегодня, в 3 часа ночи, фашистская Германия, нарушила договор, без объявления войны, пробомбила города Севастополь, Одессу, Киев и еще многих-многие советские города. С этого дня началась Великая Отечественная война. Вы уже знаете прекрасно, что очень много наших солдатиков погибло в этой войне. Но я буду вам рассказывать немного о своей судьбе. В 1941 году, в ноябре месяце, гитлеровцы оккупировали город Симферополь в Крымской области. Пока они обустраивались, искали комендатуру, Нашли через полгода по всему городу, по всем селам Крыма было вывешено объявление. Всем цыганам, евреям, караимам, татарам стать на учет комендатуре. Кто не станет и будет объявлен, будет на месте расстрелян все как один бегали, боялись, расписывались. Не расписался только мама Кац Анатолия Абрамовича и Анатолий Абрамович Кац. Не расписались. Почему? Я вам объясняю. Мы не считаемся евреями. У меня отец был, да, мой отец был евреем. Фамилия его Кац. Мама моя Кудревич Христина Гордеевна. Родилась в предместе Симферополя. Как она могла расписаться, когда она чисто русский человек? Но нашелся один негодяй, сосед. Отец моего товарища по школьной скамье пошел в комендатуру с проверкой, расписался ли я. Оказалось, что мы не расписаны. Через два дня после объявления по Симферополе и по области к нам приходят офицер и два солдата. Ни слова не говоря, он хватает меня, кидает офицера, а сосед, выдавший, кричит, вот это жиденок, а она русская, можете его не проверять. И когда меня стали забирать, мама кинулась меня спасать, офицер ударил маму Пистолетом по голове она залилась кровью, упала, потеряв сознание. Меня долго вели привели в какой-то подвал. Бросили в этот подвал. Мы пробыли там неизвестно сколько. Там было еще очень много людей в этом подвале. В один прекрасный день нас открывают, выводят и ведут. Строят, построили велику. По дороге к нам присоединили еще несколько групп. За городом был вырыт противотанковый ров, как это обычно бывает в городах во время войны. Построили на краю этого рва. Офицеры приказали всем вытаскивать из карманов все, что у них имеется. Ну пришлось всем выкладывать. И не успели они вы, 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 выложить все. Как начался расстрел. Рядом со мной стоял старичок. Пока до нас доходил этот расстрел, он толканул меня, я упал, и тут же он упал на меня уже мертвый. Таким образом я остался жив. Он прикрыл меня своим телом. Возвращаться домой страшно, посидев в кустах до темноты я переулочками и улочками маленькими добрался до того места, где жила мамина подруга, тетя Наташа. Я пришел, постучал в окошко, она выжимала, говорит, кто там? Я говорю, тетя Наташа, это я, Толик. Мама услышала, открывает дверь, и тут же падает в Ну, кое-как ее откачали, мы проговорили до утра, Утром, рано утром, только, только солнышко зашло, мы стали по по оделись, покушали и отправились к маме на родину. Она родилась в селе недалеко от Сеферополя. Но ну, пока мы туда шли, нас догоняет обоз, вернее, не догоняет, на навстречу едет обоз, офицер останавливает партизаны. Она говорит, какие партизаны? Он видит, что у маме на голове окровавленная пояска, на партизаны, мы вот живем здесь в этом селе, я иду домой, мы были у гостя, садитесь под воду, мы домой идем, садитесь и ставят автомат, ну посадили нас в, обо... в обоз, в поезд и отправили нас неизвестно в каком направлении. Ехали мы шесть в суток, на шестые стуки останавливается состав и кричат все как будете? Бы? мы вышли. Нас всех построили, правда, единственное было спасение, собак не было. Мы нас всех построили и в путь. Когда мы проходили через маленький небольшой городок, на станции, на здании, вернее, было написано городок. Люблин. Это была Польша. Прошли мы этот Люблин. Часа через два по дороге нам встречается в лагерь. Заводят нас в этот лагерь и помещают нас в отдельно обособленные бараки, потому что этот лагерь был концлагерь. И назывался его он Маутхаузен. Они уже были предупреждены, что в связи с тем, что железная дорога, восточная и железная дорога, европейская, они между собой не стыкуются, потому что наши железные дороги на несколько миллиметров или сантиметров, я не знаю, шире западных. Поэтому нас высадили, ожидая, когда придет западный состав. И пока мы дожидались, мы были там как рабы. Несмотря на то, что мне было, нас таких было не один я, несмотря на то, что были мальчуганы, нас заставляли таскать шпалы, рельсы. Ну, конечно, не по два человека, три-четыре человека таскали шпалы. Все эти три месяца мы готовили им железную дорогу, потому что в этом концлагере и в этом городе железной дороги для подъезда не было. Пришел состав. Была команда нам построиться, проверили по списку, и дали команду садиться в эти вагоны. Но до этого, когда нас привели в этот лагерь, я не хотел рассказывать, но коснулся этому вопросу. Женщин сразу увезли, увели в бараки, а нас завели в большое здание. Когда нас завели туда, зашел офицер, приказал нам раздеться до база. Но что было интересно, что когда мы туда зашли, на потолке были распылители. Вы знаете, что такое распылитель? Это в душе такая головка с дырочками, Это распылитель. И по округу этой комнаты находились труб, труба тоже с отверстиями. Ну мы думали, что нас купать будут, а оказалось, искали среди наших евреев. Но не наш, не, на, не найдя Разрешили одеться и вывели нас. Вот после этого у нас работы. Когда нас посадили в состав, мы в составе ехали четверо суток. Проехали всю Германию, приехали в Австрию. Нас выгрузили, привезли в город Лягниц. Гранит, гранитный город с Югославой. Завели нас в биржу труда. И тут же появились покупатели. Всех разобрали, а те люди, которые были с детьми, остались ночевать там, в этом лагере, в э, э, труда. Утром приезжает за нами автобус, уезжает, везет нас на кирпичный завод. Почему я остановился на этом? На кирпичном заводе, когда кирпич выготавливает, он называется полусырец. Или полукирпич, сырцом называется этот сырец надо было грузить на тачки. Тачки длиной ложек где-то метр двадцать, метр пятьдесят. И вот на эту тачку мне, на, именно мне, я за других не говорю, грузили по 60, по 70 штук этого кирпича. Это где-то получалось около 90-100 килограмм. И мне 14-летнему приходилось возить этот кирпич. Бывали случаи, что я вместе с тачкой падал, потому что сил не хватало. Мальчишки немцы стоят и смеются. Ну, как обычно мальчишки. Проработали мы на этом заводе до глубокой осени. Осенью у нас садят опять в автобус, отправляют уже не в Ляйбниц, а рядом город Вильдон. Строится завод электроизделий. И вот на этом заводе мы проработали до освобождения советскими войсками. Но кормили нас, есть такой овощ или фрукт, брюква, я не знаю, знаете вы или нет. Этой брюквы они кормили свиней. Так вот, нам готовили полуготовую или сваренную, нам подавали эту группу.